часа дня. Мы есть у вас, вы есть у нас. И нам так приятно от этого. Нам еще, знаете, есть, что вам интересного рассказать. Зори вины у музея Мадам Тюссо. Селфи-дрон следующий за своим хозяином. Как сделать свет на себя себе расскажут наши гости. Правда мы все так профессионально, и при этом еще и развесело все это сказала. А теперь давайте без зайвых, как там кажутся, а, церемоний. Без да. зайвых церемоний. Гости! Гости! Марія Насеткіна – керівник Марина Ткаченко, координатор проєкту Дивовижні це громадська організація, що об'єднує активних українців, які безкоштовно проводять до ладу занедбаний публічний простір, тобто облаштовують багатоквартирні будинки, розмальовують стіни у лікарнях, прибирають сміття. Привет, девчонки! Привет! Рассказывайте, с чего у вас все начиналось? Это был подъезд, где вы попытались э, волонтерски, так сказать, приложить свою руку и облагородить его? Я думаю, что началось все с желания изменений, с mm -hmm. желания показать, как на собственном примере можно изменить что-то очень маленькое в нашем городе. Объясните, кто чем занимается в вашем проекте? О, у нас в организации есть сейчас шесть человек. У нас целая команда таких э, активистов, которые хотят менять мир к лучшему, начиная с маленьких каких-то вещей. Э, Марина также является с... Совсоздателям нашої ініціативи і координатором нескольких проєктів. Так. А тоді Марія в свою черві чим займається? Марія засновниця, а я співзасновниця. Ага. Слухайте, ну Понятно. а ви вважаєте дійсно, що ви можете впливати на людей? Тобто, ось, наприклад, ви прибрали майданчик, наприклад, двір, так? А потім приходять туди інші люди і починають там розкидати все. Ну, ви вважаєте, що чистотою ви зможете на них вплинути? Звісно, ні, нашого проєкту не є основна мета зробити всюди чисто. А що ж за мета? Основна мета нашого проєкту проекту це не ремонт будинків, вулиць, під'їздів, а це ремонт свідомості людей. Mm -hmm. Благоустрій просто є одним з, одним з найефективніших методів, одним з таких, який відразу можна побачити, помацати. і oh, це розуміти. просто інструмент, яким ми ремонтуємо сознання людей. Ну, я, конечно, и... совсем вспомнил. Потому какая-то да. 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 в пляжку и пошел в Так, может, лучше его покарати. Нас очень часто спрашивают, задают этот вопрос. Как же так? Вот вы что-то убрали, отремонтировали, приходите на следующий день, все там может быть сломано mm. или уже снова да. грязно. Мы пользуемся такой стратегией, даже теорией, мы вооружились такой теорией разбитых окон. Она Суть ее заключается в том, что если что-то сломано, если нарисовано граффити, то это нужно сразу же почистить, сразу же зарисовать чтобы люди привыкали к тому, что сейчас здесь, в этом месте, уже новый порядок, здесь будет по-другому. И у нас была такая ситуация, мы разрисовывали пешеходный переход под Европейской площадью и э, нарисовали там красивые такие гербы. И мы вот через какое-то время приходим, а там уже граффити поверх них нарисовано. О -о -о. Это было очень печально, но мы взяли, вот даже с Мариной вдвоем, взяли банку краски и пошли и восстановили эти гербы. Okay. И теперь там снова красота. Mm -hmm. То есть действительно людям нужно и время, uh -huh. и ну, скажем, до, время для того, чтобы осознать, что все здесь по-другому. Mm. И вот эти даже граффити они являются просто таким сигналом к тому, что здесь всем все равно. Давайте mm. и в головах у нас разруха. Mm -hmm. Продолжать, mm -hmm. да. И нужно такие Но вещи. Вы не сразу а вы же... вообще втручаться в ситуацию? Но одно разбитое окно, иное разбитое окно, и Да, да. И э, суть этой теории заключается в том, что если одно окно разбито, то через какое-то время все окна в этом доме будут э, разбиты. А если это окно сразу же Встановіть, mm -hmm. то порядок буде в этом місці Ваша організації вже два роки, так? Mm -hmm. Чим можна вже хозуватися і свої досягнення презентувати на стартап-шоу? Ми не міряємо кількістю кілометрами, сантиметрами чистоти. Ми міряємо кількістю людей, які долучились до цього, кількістю змін, які відбулись після нашого втручання. Mm -hmm. Це може бути маленька дія. Це ну, наприклад, в одному з під'їздів ми відреставрували ліфт, а через тиждень там хтось з мешканців самостійно поклав лінолю. І mm -hmm. цьому не зізнався, ніхто не знає, що mm -hmm. це. хтось пофарбував вхідні двері, хтось поставив маночку для прибирання батареїв. То ці зміни множаться і масштабуються, і це саме mm -hmm. основне показати людям, що ти не один, що це mm -hmm. окей. Вплив. на свои оточенья и mm что -hmm. ты можешь это сделать и это сделать просто и легко и что ответственность это круто что из еще вот известный каждому а на... а, лестнице в в Соломенском парке да и мы там ярко их очень разрисовали В нашей команде раньше не было ни одного художника ни одного архитектора никого то есть mm -hmm. мы были просто такие активисты которые Давайте менять. Начнем с себя, с чего-то очень маленького. И мы всегда стараемся искать очень простые способы, как мы можем изменить пространство. То есть, например, те гербы, которые мы рисовали в переходе, мы их наносили просто через проектор. То есть мы проектор, навели контур, uh -huh. все пришли и разрисовали. У вас есть инвесторы, есть кто-то, кто вам помогает, поддерживает. Мы уже очень долго свои деньги вкладываем в этот проект. Это вы! То есть мы вкладывали. У нас была даже такая ситуация, когда мы очень хотели отремонтировать лифт, но. Мы решили, что не будем начинать со своих дворов И мы пошли по району искать подходящий грязный лифт И за свои деньги его возобновили, отмыли А сколько все... вклала грошей? Ну, 400-500 А те гроши из Италии взяли? со своей зарплат. Доктор. Потом э, мы начали просто звонить, например, там в разные компании, которые производят краску и говорить, что, ребята, вот мы там лестницу хотим разрисовать, mm -hmm. хотим как можно больше людей к этому процессу mm -hmm. привлечь. И вот одна компания нам дала 50 литров краски, на, ну, чтобы поддержать нашу акцию вот на эти лестницы. И мы всегда стараемся привлекать партнеров для того, чтобы показать, Девчата, что вам вместе... нужны потребнее 100 тысяч гривен. 100 тысяч гривен. Я думаю, что мы сможем мы знаем, их выкрасить. Тогда важно слушать, потому что есть надзвичайно такой важный фактор, а саме стартап-шоу, который раскрывает все тайны, как сделать деньги. Отже, расшукаются перспективные стартапы, беру участие в IDX, регистрируйся на на Nescafe и посмагайся за 100 тысяч гривен стартового капитала для своего проекта от Nescafe 3 в одному. <связываем> вот такие городские феечки у нас сегодня <связываем> в студии. Знаете, ровно через час они расскажут нам еще более много всего интересного и нового. А Дальше еще у нас Звездные войны в музее Мадам Тюсо. Насколько интересно работать волонтером. И снова будем продолжать с вами говорить о том, как можно легко и практически без материальных средств благородить свой подъезд. Будьте с нами, у нас много всего полезного.